Добрый день. Пожалуйста, сделайте нам знак, что вы нас слышите. Поставьте десяточки в чате. Alors, bonjour et bienvenue. Donc, ce webinaire va être consacré au produit M de la gamme Project. Дорогие друзья, добро пожаловать на наш вебинар, который сегодня будет посвящен одному из продуктов гаммы Project V, а именно продукту M. Nous allons reprendre les grandes catégories d'aliments en nous concentrant sur les lipides et plus particulièrement les oméga-3. Мы с вами сегодня обсудим такую большую составляющую нашего питания, это жиры, а именно мы поговорим об омега-3. Nous présenterons ensuite les grandes vertus du produit M ainsi que les différentes cibles auxquelles il s'adresse. И представим вам преимущества продукта M и те функции организма, на которые он оказывает непосредственное влияние. Alors, notre alimentation se compose de trois grandes familles d'aliments: les glucides, les protéines et les lipides. Итак, наше питание... Пожалуйста, еще раз проверим звук. Поставьте плюсики, если вы меня слышите. Une minute, Eloy, parce qu'il y a des gens qui disent qu'ils n'entendent pas. Moi, je les ai demandé s'ils attendent. Окей. Значит, со звуком все хорошо. Кто не слышит, тот перезагружается. Итак, наше питание включает в себя три больших группы элементов. Это белки, жиры и углеводы. L'apport en énergie ainsi que la vitesse de libération varient d'une catégorie d'aliments à l'autre. И, соответственно, их энергетическая ценность, так же, как и скорость их распада, разная у каждой категории этих продуктов. Par exemple, 1 gramme de glucides ou 1 gramme de protéines va apporter 4 calories. Например, 1 грамм углеводов или 1 грамм белков дает нашему организму энергию, которая оценивается в 4 килокалории. En revanche, 1 gramme de lipides va apporter 9 calories. В то время как 1 грамм жиров приносит нам 9 килокалорий. Les lipides apportent donc 2,25 fois plus de calories que les glucides et protéines, et leur vitesse de libération est bien plus lente. Таким образом, жиры дают нам почти в 2,5 раза больше энергии, и скорость их распада более медленная. Lors de leur digestion, ces aliments vont se dégrader et constituer les éléments nécessaires à notre corps. Во время переваривания организмом эти вещества распадаются и дают нам элементы, которые необходимы нашему телу. Les glucides vont apporter des sucres, Соответственно, углеводы дают нам сахара, les protéines des acides aminés, белки дают нам аминокислоты, et les lipides vont apporter les acides gras et les glycérols. в то время как жиры дают нам жирные кислоты и глицерин. L'organisme va donc utiliser ces constituants, ces éléments pour synthétiser les molécules dont il a besoin pour sa croissance, son entretien et son И activité. наш организм, соответственно, использует эти элементы для роста, для поддержания своей работоспособности, для того, чтобы быть активным. Alors, les lipides sont des molécules complexes composées d'acides gras et de glycérols. Итак, жиры – это сложные молекулы, которые состоят из жирных кислот и глицеринов. L'organisme peut synthétiser certains acides gras, Наш организм способен сам производить некоторые жирные кислоты, mais d'autres ne peuvent être synthétisés et doivent être apportés par l'alimentation. но, к сожалению, есть такие, которые он не может произвести сам, и мы их называем незаменимыми кислотами, они должны приходить к нам вместе с пищей. Ce sont les acides gras essentiels et les oméga-3 en représentent une grande majorité. Таким образом, эти незаменимые жирные кислоты поступают в наш организм из пищи, и омега-3 составляют большую часть из них. Ce sont des matières grasses hautement insaturées qui ont des effets favorables sur l'organisme. Это полиненасыщенные кислоты, которые оказывают благоприятное воздействие на весь наш организм. Parmi les oméga-3, on compte l'ALA, l'EPA
et le DHA. Среди омега-3 кислот мы выделяем альфа-линоленовую кислоту, эйкозапентаеновую кислоту и докозагексаеновую кислоту. L'ALA est un acide gras essentiel, d'autant plus que notre corps en a besoin pour synthétiser l'EPA et le DHA. Альфа-линоленовая кислота очень важна для нашего организма, потому что именно из нее синтезируются две остальные кислоты, эйкозапентаеновая и докозагексаеновая. D'après les publications scientifiques, la conversion de l'ALA vers l'EPA et le DHA est faible, d'où l'importance d'une supplémentation. Научные исследования говорят о том, что, к сожалению, естественное превращение альфа-линоленовой кислоты в эйкозапентаеновую и докозагексаеновую в организме идут слишком медленно. Именно поэтому нам нужно, чтобы извне приходили вещества, которые несут эти кислоты. D'après les études scientifiques, nous devrions consommer 4 fois plus d'oméga 6 que d'oméga 3. Научные исследования говорят о том, что нормальное, оптимальное соотношение кислот омега-3 и омега-6 в организме должно быть следующим. То есть омега-6 должно быть в 4 раза больше, чем омега-3. Mais dans les pays occidentaux, l'équilibre 1 pour 4 est loin d'être atteint car nous consommons en moyenne 20 fois plus d'oméga 6 que d'oméga 3. К сожалению, в современном обществе, в западных странах, этот баланс вообще далек от идеала, потому что с едой, с той едой, которую мы употребляем, в нашем организме получается в 20 раз больше омега-6 жирных кислот, нежели омега-3. Une surconsommation d'oméga 6 réduirait la fluidité du sang, d'où l'importance de rééquilibrer ses apports via une supplémentation en oméga 3. К сожалению, вот этот дисбаланс приводит к тому, что излишнее потребление омега-6 кислот делает кровь более вязкой, и, соответственно, мы нуждаемся в том, чтобы сбалансировать это употребление. Donc, le produit M de la gamme Project V est le complément alimentaire composé d'huile de poisson riche en EPA et en DHA. Продукт М, гаммы Project V, это биологически активное вещество, которое состоит из рыбьего жира, насыщенного кислотами, насыщенного омега-3 кислотами, эйкозапентаеновой и докозагексаеновой. Ces deux acides gras contribuent au bon fonctionnement du système sanguin. Эти две кислоты благотворно влияют на функционирование кроветворной системы, Des fonctions cardiaques, хорошей работе нашего сердца, du système cérébral мозговой деятельности, et de la vision. а также зрения. Quelles sont les améliorations qui ont été apportées à la formule? Давайте посмотрим, какие же улучшения были сделаны в новой формуле продукта М. Nous avons doublé le dosage en oméga 3, passant de 250 mg à 500 mg. Итак, мы удвоили содержание омега-3 жирных кислот. От 250 грамм мы перешли к содержанию в 500 миллиграмм. Nous avons opté pour une huile de poisson provenant de chair d'anchois et de sardines. Как источник этих кислот мы выбрали такие рыбы, как анчоусы, сардины и скумбрию. Et nous limitons la quantité de graisse saturée pour privilégier l'apport en graisse polyinsaturée. Мы в процессе производства уменьшаем содержание насыщенных жирных кислот и увеличиваем содержание полиненасыщенных жирных кислот. Alors, comme je vous l'ai indiqué, notre huile de poisson est issue de chair d'anchois et de sardines qui proviennent de prises de mer sauvages. Как я уже сказал,
Наш рыбий жир, который мы используем, происходит из анчоусов, сардин и скумбрии свободного отлова. То есть это не производство, которое не производится на ферме. L'huile va être raffinée et désodorisée par un processus de filtration désodorisante. Полученное масло мы рафинируем и дезодорируем. Une quantité limitée de graisse saturée va être éliminée, puis nous allons stabiliser en ajoutant des antioxydants tels que la vitamine E. И как я сказал, в процессе производства мы убираем вредные насыщенные жирные кислоты, и для стабилизации полученного масла мы добавляем антиоксиданты, такие как витамин Е. Nous allons maintenant aborder plus en détail les différents bienfaits des oméga-3. Давайте посмотрим сейчас, какие же все-таки благоприятные воздействия оказывает на нас омега-3 кислоты. Notamment sur le système cardiovasculaire, Прежде всего, это сердечно-сосудистая система, sur le cerveau, это головной мозг, sur la beauté, c'est-à-dire la peau, les cheveux et les это ongles, наша красота, это кожа, это прекрасное состояние кожи, волос и ногтей, sur le système это immunitaire наш иммунитет et également la vision. и также зрение. Le produit M est bon pour le cœur. Итак, как мы сказали, продукт М прекрасен для сердечно-сосудистой системы. Avoir une alimentation riche en acides gras essentiels est le premier geste pour éviter les maladies cardiovasculaires. Наше питание насыщенное, которое богато полиненасыщенными жирными кислотами, способствует расширению кровеносных сосудов. Le DHA et le PA contribuent à une fonction cardiaque normale. Докозагексаеновая и эйкозапентаеновая кислота обеспечивают бесперебойную работу нашей сердечно-сосудистой системы. Le DHA aide au maintien d'une concentration normale de triglycérides dans le sang. Докозагексаеновая кислота позволяет нам поддерживать нормальное, оптимальное содержание триглицеридов, то есть жиров в нашей крови. Donc, c'est-à-dire une bonne régulation des lipides sanguins. Таким образом, нормальный жировой баланс поддерживается. Le DHA et le PA contribuent également au maintien d'une pression sanguine normale. Также эйкозапентаеновая и доксозагексаеновая кислота способствуют поддержанию нормального кровяного давления. Et au maintien d'une bonne cholestérolémie. А также холестеринового обмена и снижают уровень плохого холестерина в крови. Le produit M est également bon pour le cerveau. Продукт М также прекрасен для нашего мозга. Il faut savoir que le cerveau est constitué à environ 60% de lipides. Нужно знать, что наш мозг на 60% состоит из жиров. Le DHA va contribuer au bon fonctionnement du cerveau et de la cognition. Докозагексаеновая кислота оказывает прекрасное влияние на мозговую деятельность, на память. Je pense qu'il est important également de noter que la consommation de DHA par la mère contribue au développement normal du fœtus et de l'enfant allaité. Также очень важно отметить то, что употребление докозагексаеновой кислоты при беременности и вскармливании оказывает позитивное влияние на правильное развитие плода, а также на развитие ребенка, который находится на грудном вскармливании. Le produit M peut donc s'adresser à un marché de niche qui est celui de la femme enceinte et de la femme allaitante. Таким образом, продукт М очень рекомендован таким категориям, беременным женщинам, женщинам, которые кормят ребенка грудью. Les oméga-3 contribuent aussi à l'entretien de la beauté, de la peau, des cheveux et des ongles. Также омега-3 полиненасыщенные кислоты крайне благоприятно сказываются на состоянии нашей внешности, кожи, волос и ногтей.
Il préserve l'hydratation de la peau et son élasticité. Употребление этого продукта поддерживает, сохраняет эластичность кожи, предотвращает пересыхание. Il fortifie le cheveu et améliore la brillance. Он улучшает структуру волос, лучше ускоряет их рост. Il renforce les ongles et évite leur casse. Усиливает ногти, и они не ломаются. Les oméga-3 contribuent aussi au développement de notre système immunitaire. Также омега-3 кислоты благоприятствуют нашему иммунитету. Les défenses naturelles de notre organisme vont donc être stimulées. Они стимулируют естественные защитные функции нашего организма. Enfin, le produit M est bon pour la vision. Также продукт М очень хороший для зрения. Les oméga-3 diminueraient le risque de problèmes visuels. Омега-3 кислоты снижают риск появления заболеваний зрения. Les acides gras réduiraient notamment le risque de dégénérescence maculaire liée à l'âge. Также поддерживают, способствуют нормальному развитию глаз у плода. Le DHA contribue donc au maintien d'une vision normale. И, в принципе, помогают поддерживать нормальное, хорошее зрение. De plus, la consommation de DHA par la mère contribue aussi au développement normal des yeux du fœtus et de l'enfant. Опять же, как мы уже сказали, употребление доксагексаеновых кислот женщиной, вынашивающей ребенка, очень хорошо влияет на развитие нормального зрения у плода и, соответственно, будущего ребенка. Donc, là aussi, la consommation du produit M démontre des bénéfices à la fois pour la mère et pour le fœtus. То есть употребление продукта М одновременно помогает и маме, и малышу. Donc, pour conclure, il est important d'insister sur le fait que le produit N est essentiel. Для того, чтобы подвести итог, хочу акцентировать тот момент, что продукт М – это действительно незаменимый продукт для нашего организма. Il apporte des nutriments que le corps humain n'est pas capable de produire par lui-même. Потому что он дает нашему организму те элементы, которые мы наш организм произвести сам не в состоянии. Ces nutriments sont pourtant essentiels au bon fonctionnement du cœur, du cerveau et de l'esprit. Это незаменимые элементы для хорошего, правильного функционирования нашего сердца, нашего мозга, наших глаз. Comme nous l'avons vu, ces bienfaits ne se limitent pas seulement à celui qui les consomme. И как мы уже с вами увидели, эти благоприятные эффекты сказываются не только на том человеке, который непосредственно употребляет этот продукт. Les effets bénéfiques de ce produit, pour le cas de la femme enceinte, se répercutent également chez le fœtus et l'enfant allaité. Благоприятное воздействие продукта М, который употребляет будущая мама или мама, кормящая своего ребенка, также распространяются и на плод, находящийся в материнской утробе, и на ребенка, который находится на грудном вскармливании. Ce webinaire touche à sa fin. Merci beaucoup pour votre attention. Наш небольшой вебинар заканчивается. Большое спасибо вам за внимание. Merci beaucoup. Au revoir. Всего вам хорошего и до скорых встреч.